Вітаю глядачів телеканалу «Твій Плюс. в Ефірі програма актуальна сьогодні. У нас в гостях Олена Вороніна, головний державний податковий інспектор центру сертифікації ключів при державній податковій службі України. Вітаю вас, Здравствуйте. Буквально вже з 30-го, якщо не помиляюся, з 30-го травня у Києві почали працювати центри сертифікації ключів. Вони ж одразу і почали свою роботу у регіонах. Це все говорить про спрощення роботи бізнесу як малого, так і середнього, про який сьогодні так багато вже говорять на усіх рівнях. Да, державна податкова служба України відкрила центр сертифікації людей. 28 мая ми получили акредитацію і вже работаємо, якби как бы, в повній повній мощності. Е на даний момент, сейчас в Херсоні работает тільки один центр, ми обслужим mm -hmm. херсонський регіон. Но э, в дальнейшем планируется в каждом регионе открыть по одному центру. общем, в чем полагаются функции этого центра и э, ключи, электронные ключи, они и были до этого. В чем разница? Разница в том, что очень много коммерческих структур, да, которые выдавали ключи и к ним программное обеспечение, это все было за денежные средства. То есть они покупались. Плюс ну, каждая организация была по-разному. Кто оплачивал? раз в полгода, раз в квартал, раз в год за э, пользование этой программой. Э, наша э, налоговая служба Украины, она создала эти центры и они будут абсолютно бесплатны, потому что это как бы гособеспечение идет, для того, чтобы люди могли спокойно сдавать налоговую отчетность, да, чтобы не создавать очередей и для их них э, сократить максимум времени. Mm -hmm. Чтобы получить эти ключики, человек, человеку ну, достаточно прийти Mm -hmm. К нам в центр проконсультироваться, собрать пакет, собрать пакет документов и получить ключи. Центр помогает, консультирует, как правильно заполнить заявление, да, что, что им надо для того, чтобы получить а ключи. Заглядь, что нужно для того, чтобы получить эти ключи, какие пакет документов нужно Значит, чтобы получить ключи, нужно иметь два заявления заполненные и подписанные. Они имеются на нашем сайте. Первое – это заявление на регистрацию для получения сертификата ключа. А второе – это заявление к договору приедания. Угу. Плюс пакет документов. Для физических лиц это идет выписка или вытек с единого государственного реестра, плюс копии паспорта и идентификационного кода. А для юридических лиц также два заявления, потом оригинал статута, только для ознакомления оно не забирается, угу. оригиналы и копии тоже не снимаются ксерокопии паспортных данных либо директора, либо бухгалтера, да, кто будет иметь цифровую mm -hmm. подпись. Также mm -hmm. нужно назначение, ну, приказ, то есть что директор действительно является директором этого, ну, данного предприятия. Mm -hmm. Ключики наши выдаются на год с правом продления блокировки, аннулирования. Получить может любой человек, да, который представляет данное лицо по доверенности, если mm -hmm. это юридическая предприятия, эту доверенность, копию доверенности ну, могут принести, да, либо заверенной печатью предприятия, либо нотариально. Какая была обонплата за эти ключи раньше? Я точно вам не могу сказать, потому что мы не коммерческая структура, да, и как бы у каждой коммерческой структуры свои расценки. Ну, около 380-400 гривен это было, а теперь могут физ и юрлица экономить и упростить себе работу. То здесь ничего сложного нету. Ну, можно проконсультироваться либо с нашими администраторами, позвонить, узнать, какие нужны документы. Каждый человек поможет. И прийти, оформить ключик. Центр помогает в генерации ключей, дает консультации, заполняет регистрационные данные. И на основании этого заводится в базу. Сертификаты предприятия, либо юридические, либо физические лица видят сразу же, они появляются в течение 15 минут. Это, Это все видно. Вы не обовязково брать свои документы и выставить его через очереди, которые были раньше в подкове, так для того, чтобы дать свои документы. Да, процесс оформления проходит 15 минут. Главне, прийти з пакетом документів, заявленнями, це в течение 15 хвилин все оформляється. І в онлайні на сайті обновлення відбувається кожні хвилин, тобто То есть, чоловік, который подав заявление, він увидев свой сертифікат через 15 минут. Якщо не важко назвати нашим глядачам, будь ласка, адресу за якою знаходиться центр і графік його роботи, як можна туди потрапити і коли у певні дні чи він працює щоденно. Центр работает в рабочие дни, с понедельника по пятницу включительно, ну, выходные имеются, суббота, воскресенье. Работает он с понедельника по четверг с 9 утра до половины пятого вечера, mm -hmm. обед с часу до без 15 двух, а в пятницу сокращенный день работаем с 9 до 4, принимаем заявки, обрабатываем. Также человеку, который хочет получить электронную подпись, нужно иметь, я повторяюсь еще раз, два заявления заполненных и подписанных, пакет документов и цифровой носитель, флешка либо диск, где будут записаны ключи. Находится центр по адресу городская налоговая Илюши Кулика, 143А. Первый этаж, кабинет 119. Электронные ключи, они выдаются на какой строк? На да. рік? Выдаются на год, а по потом, яка потом продление. процедура, процедура, если, у лица, который оформлял ключи, не было никаких изменений, он приходит, просто заполняет заявление на продление без пакета документов, и в течение 7 минут у него уже будет ну, продление ключей произойдет, как бы пролонгация происходит, ну, так называемая. А у кого происходили изменения, приносит изменения, это продолжается в дело, ну, опять же так, в течение 7-10 минут. Ну що досить мало часу, мабуть, пройшло відтоді, як ці електронні ключі стали безкоштовними. І е, скільки вже взагалі людей до вас звернулося? Скільки жителів Херсонщини звернулося до того, аби оформити цю процедуру? І е, чи є дійсно вже результат? Про якісь результати можна казати? да, результати вже є. Ми на даний момент займаємо друге місце по Україні, після Києва. Выдали 31 электронный ключик и э, сертификат ключа. Mm -hmm. Обращений очень много, очень много людей консультируются, уточняют, какие документы нужны. Э, наши сотрудники предоставляют информацию, ну, чтобы упростить да, человеку поставленную задачу. Э, все, кто желает приобрести ключи, электронные да, получить, mm -hmm. могут позвонить по номеру 32 74 99, mm -hmm. где им дадут полную консультацию, помогут, подскажут. То есть действительно такая работа и такая инициатива податковой службы, она позитивно воспринята жителями не только Украины, Кырсоновичины, в частности, и она действительно позитивно влияет на работу как самой налоговой, так и на ту деятельность, которую проводят люди. Да, конечно. Во-первых, сокращение во времени, во-вторых, во упрощенная система. Ну, и предприятия, и физические лица намного меньше будут тратить времени. Это очень удобно, не надо стоять в очередях. Но на данный момент пока не центр выдает э, ключи для налоговой отчетности. Угу. Только могут сдавать налоговую отчетность. Но есть уже разработки, наработки. И в дальнейшем будет выдаваться не только налоговая отчетность, но ну, смогут получать ключи не только для налоговой отчетности, но и для отчетности в пенсионный фонд, в, соцстрахи, в статьи, статистика, все ну, будет переводиться. Только такая инициатива будет да. проводиться на всех уровнях и у всех служб. Да, конечно. Якщо повернутися знову ж таки до податкової інспекції, до податкової служби сьогодні неодноразово вже наголошувалося на тому, що ви маєте стати помічниками для малого середнього бізнесу, для будь-яких фізичних осіб, не тільки контролюючим органом бути, так а органом, який допомагатиме бізнесу розвиватися. Подальші перспективи, от крім перші кроки, були зроблені так, такі безкоштовні електронні ключі, а подальші перспективи от такого розвитку, які ще плануються для того, аби полегшити. життя нашим предпринимателям. Могу сказать за центр сертификации, что уже это очень как бы большой шаг. Во-первых, потому что экономия средств у предприятия, у физического лица, да, экономия времени и упрощенная система. То есть тут, ну, человек не, не, будет стоять уже в очередях, это уже очень огромная как бы, помощь. Ему достаточно будет скачать себе программу, прийти и сгенерировать, сгенерировать ключи, вернуться на предприятие, да, либо домой, в зависимости, где он будет формировать угу. отчетность. Сделать несколько шагов и отправить отчетность. Ну, це и... вже є, так? Це да. вже, это уже так уже, Это уже самое главное, что это Я все працюю. бесплатно и работает. А подальше, что, что спланируете, какие-то нововведения, такие, которые покращивали, улучшили вашу работу и хотим підключити пенсіону, щоб здавали в пенсионный фонд відчетність в електронному виде, щоб теж не стоять в очередях, не здавати вот масовий ажіотаж, простите роботу. І дякую вам за цікаву розмову. Гадаю, що та інформація, яку ви сьогодні поділилися з нами, вона обов'язково допоможе нашим глядачам, допоможе підприємцям, допоможе працівникам бухгалтерам. Дякую вам. Дякую, до сідання. До побачення.